Змеи — это удивительные существа, и вот 3 факта, которые вас поразят. Во-первых, змея может проглотить добычу, которая в несколько раз больше ее головы. Это возможно благодаря их уникальной анатомии, челюсти не соединены, что позволяет им растягиваться. Во-вторых, некоторые виды змей, например, гремучие, обладают термочувствительными ямками, которые помогают им обнаруживать теплокровных животных даже в темноте. И, наконец, змея может быть очень долгоживущей. Например, некоторые удавы могут доживать до 30 лет в неволе. Эти факты показывают, насколько змея уникальна и адаптирована к своей среде. Подпишись и ставь лайк.